бизнесом в городе Николаеве, Николаевской области. Видишь он uh -huh. зап идет? Uh -huh. Все. Видишь меня? Да. Uh -huh. Все, видишь он Цифры пошли. Uh -huh. 9, 10, 11, uh -huh. 12. Все, на вперед. 15 должно закончиться. 15. Да, 15 потом скажешь. 18. Не-не-не, 15 минут. Это секунды А. Uh -huh. Я тебе скажу, это главный... Это главный инструмент по борьбе наркобизнесом ну, бизнесом, опять хочу сказать наркобизнесом, с наркотварями, которые живут в Николаеве, в Николаевской области, также в близлежащих областях со всеми. Они не боятся, они многого чего не боятся, но они боятся гласности. Вот этого, что они боятся. Поэтому вот этой штукой ты сейчас снимаешь, ну, наверное, трехтысячное интервью. Трехтысячное для тебя оно первое. А вот я взял где-то 3000 Николаев. Уже мало кто остался из влиятельных, известных. Николаев, к которому бы я не подошел и не спросил, здравствуйте, а вы знаете, что Украина занимает первое место в мире? Ну это ты все посмотришь сама, понял? Га? Это ты все посмотришь, но если там все смотреть, это надо, ну, наверное, с полгода. Если все смотреть. Поэтому ты когда будешь в интернете, ты... Ну, я тебе скажу, что именно смотреть. По порядку, потому что оно там не выложено. Что мне все, все говорят, а что ты, мол ну, не режешь там, что ты не редактируешь? Я говорю, когда мне резать, когда мне редактировать. Когда я за день вот так вот наснимаю 8 гигабайт. Пришел, гахнул их эти 8 мегабайт. Но потом, правда, многие говорят, не-не-не-не-не, убирай, убирай, убирай. Ты что, я там такого наговорил? Ага. Убирай, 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 убирай. А я видела вас это. Что нужно делать с детьми, которые там... Наркомания, ты мужик такой на советской, пиздить надо ногами, на <laughs> это вообще. Да? Так и сказал? <с> ну, у вас видео, Юр, вы же у него интервью брали. Да не, не я, такого не помню, Не Ну, честно. помню ваш так, голос. Так, поменьше, потому что... Потому так я цитирую, между прочим, так и сказал. Мужик <с> я сказал? Мужик сказал, я ж не матюкаю сама по себе, я <с> цитирую, как он а сказал. А не знаю, вы на советское где-то брали интервью. Не, я не пугаю. Ну ваш голос, Юр, я его никогда. Да, его... <серкнул> не, ну говори, его не калится, мне тихо это. Если не помогает руками, то тогда обязательно ногами. Не, ну но это метод, хороший метод. Отличный метод. И нужно его лет, наверное... С трех использовать, потому что если ты этим методом начнешь использовать лет с 13-14, это уже поздно. Ну да. Уже поздно бить. Бить подростка 13-летнего, 14-летнего. Это ты загонишь эту проблему еще, еще глубже вовнутрь, еще глубже. Ну а взрослого мужика 20-летнего, 27-летнего, это уже вообще поздно. Как ты говоришь, пи, пи-пи-пи ногами. Хотя метод, конечно, хороший. Спрашивай дальше. Вот давай спрашивай те вопросы, которые тебе интересны. Дядя Юра. называй меня дядя Юра, да. Я люблю, когда Дядя Юра, ну мне за Андрея больше интересно. Ну, как... Это? Не, не, за Андрея давай не будем еще говорить. Он что ему тоже передают. Смотрят и ему передают. Представляешь? Ну, мы потом поговорим? Потом. Про Андрея мы без кино поговорим. Потому что, э, вот, допустим, скажи вот мне, что я наркоман. <соценно> да не вопрос, я что с... господи. Вот, Да я... <соценно> ради бога на меня говорит, вот <соценно> года мне все равно, потому что я да не наркоман. все равно. А? Вот пойди сейчас тебя провести на обследование. Да ради бога. Да ради бога. На что угодно. Какие проблемы? Мне все равно. Так, да. ладно, давай. Поэтому про Андрея пока. Дядя Это мой а как эксперимент. Вот, вот, все равно, да, вот их вот эти вот барыги всякие. Много же, да? Николаевич? Угу. Ну, хватает. На полумиллионный город хватает. Барыги, которые их обслуживают. Там же они не только чистые барыги. Там есть и подвозчики, которые подвозят, и стрелки, которые бегунки. Ну и, конечно, крышуют. Кто их крышует? Я абсолютно не утверждаю, что их крышует там милиция или только милиция, понимаешь? Ну, кто их крышует, вот, они бы себя так нагло не вели. Поэтому вот... Поэтому, Мне кажется, они сами по себе. Не знаю. А может и сами по себе. Ты знаешь? Сами вот, себе готовят, сами себе в своем кругу распространяют. Может и... сами. Да. И я не может, а большая часть сама по себе. Сто процентов. Ты абсолютно права. Потому что, смотри, в отдельности я с милиционерами с очень многими знаком, которые занимаются этим вопросом. у меня язык не повернется сказать, что это мен порыва. Ну, это есть такой мед, мед, наркомент. Есть такое выражение, но международное выражение. Те менты, которые украшают на, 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 наркоторговцев, называют их нарко, наркомент. у меня язык не повернется сказать на тех ребят, с которыми я... Что там, не проедешь? так улицу чуть-чуть тоже снимаешь. Uh -huh. Наркобарыга, понимаешь? А э, мнение у населения, у тех людей, которые хоть немножко что-то думают и что-то сложилось такое четкое, что менты крышеватели наркотиков. Что им бедным уже от этого мнения, но ну, я не знаю. Но, ну, ну, они обязаны отмазаться, они обязаны поломать этот стереотип. Люди ж боятся, люди ж боятся тогда вести какую-то активную борьбу против этого. Не разговоры, нет. Вот меня сейчас приехал с Первомайской, там мне один очень умный человек сказал, а я к нему пришел, говорю, вот мы хотим ликвидировать в Первомайске детское пьянство и наркотик. А он так посмотрел на меня сверху вниз, такой, здоровый дядька. И говорит, Борьба с борьбою борется. Борьба, борьбу, борьбт. Да, классно? Все, пауза выключает. Сколько добрый? 6 минут. Все, запоминает. Да, что добавить. Уже 6, да? Да, уже 6. Теперь еще добываешь еще 8. Не, вернее, подожди, 6. Сколько? 9. 9. Ну что мы остановились? Борьба с борьбой борется. Борьба борьбу борьбт, да? Ну, вот так вот. Друзья, где плечи? Не помнишь, где не плечи? Нет. А вы же не брали сюда? Да что еще не было. Должен был взять. К сожалению, если домой. наркоман лечится только ну, в одном случае как бы абсолютно необходимые условия это наркоман должен понять что он наркоман и должен отдать а, эту бумажку и должен захотеть лечиться тогда наркоман лечится еще не факт не факт но он должен осознать что он наркоман и должен сказать Папа, да. мама, бабушка, дедушка, брат, сестра, жена, муж. У нас такие разные схемы бывают, знаешь. Да? Бывает, муж нормальный, жена наркоман. И она с ним живет, он с ней живет уже два года и не знает, что она в Я девочку такую знаю. А? Я девочку такую знаю, она вин пьет. А муж с ней 8 лет живет и не знает, что она уже два года наркоманит, кстати. О, видишь? Э, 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 девочка. Девочка. Нормально. А муж нормальный. А муж нормальный. Вот. Я ж тебе... Я ж не знал, что ты знаешь. <свеч> Все, выключай. Я. Читай книжку, сколько. А... Телекомпания. Угу. А? Да. Согласись, что крутая. Супер. Ну задавай вопросы. И можешь сама, походу, дела там. Ну угу. блин. Я что-то ехал. А мы вопрос. вообще на чем? Мы а, на девочке-наркоманке, да? Девочке-наркоманке, которая два года живет с парнем, и, и он не знает, что она наркоманка, да? Да. да. Она работала со мной, кстати. Я думаю, как она работает? Вот сутки через двое, там сутки через сутки. А она все наркоманит и работает превосходно. Именно во время работы, да? Да. А дома нет. А дома нет, да. Ну, она так, в так такой не ритм. Же. Такой ритм вошла. Но это ж долго продолжаться не будет, ты же понимаешь. Понимаешь это? Нет? Они что же думают? Да ладно, что там, сутки через двое. Это ни хера, это не получится сутки через двое. Сначала сутки через двое. Потом каждый день, наверное. Потом каждый день. Сначала работаешь, потом думаешь, а нахер что нахер это Короче, короче, это страшная беда, которой я сегодня занимаюсь ее ликвидацией. Детского, детского. Mm -hmm. детского. У тебя сколько ребенку лет? Моему три. О, видишь, замечательно. Вот с трех лет уже надо воспитывать. У тебя девочка или мальчик? Мальчик. Вот с трех лет. С трех лет это уже самое время. Да, Спрашивает? они уже как раз все понимают. Они все абсолютно понимают. Mm -hmm. И когда уже начинают детям таким наливать чуть-чуть пива, пиво да, не ну, наливаешь. Да. Нет, конечно, никогда. Для аппетита, для... Нет, у меня другие методы для аппетита. Вот подольше голодный подержу, потом будет есть. Вот тоже. Я никогда даже при нем никогда не ни пиво не пью. Нельзя, ни при нем пить пиво, ни. Ну, короче. Когда он дома никаких гостей, никаких застольей и тому подобное. Молодец. Ты сама все прочитаешь видишь. Молодец. Дальше. А вот вот эти порыхи. Вот если, например, знаешь пару человек, а как же их, например, Ой, там? дай вот мне закрыть. адреса, знаешь? знаю, конечно. Ну, скажешь мне пару адресочков. кадры еще ж пока боишься, да, говорит? Да. Или скажешь прямо в кадр? не скажу. <с> <с> конечно, мы сегодня и хлопнем с тобой. Ну, пока В общем, ты увидела, что это абсолютно не страшно. Не, ну сегодня мы не хлопнем. Там оно не так. Я тоже вначале думал, что это такие так проблемы. А доказательства? Если у них, например, ничего нет. Как но мы их хлопнем? Если ты знаешь, что они барыги, откуда ты знаешь, что они? Откуда ты знаешь, что они барыги? Не, ну, ты же фамилии не называй, имена не называй. Боишься, Знаешь? да. Ладно, да. ничего хорошо. пока не говори. Хорошо. Потому что я очень хорошо знаю, и все знают с района того. С нашего, да? Ну, с бывшего, да. А, ну так все, блин. Вот это ж вот это ж и узнали. Вот это моя святая обязанность падал хлоп. Ну, что нормально. Ну хорошо. Хорошо, договорились. Дальше рассказывай, что мы еще. Я знаю, про кого ты говоришь. там уже по ним работают. Так что, если они посмотрят это кино, то не на тебя будут стрелки переводить. На меня, твари. Смотрите на меня, да, твари? Да по-любому вы, вы знаете, сути, чем я занимаюсь и до сих пор торгуете на том районе, и сыну моему продаете? Да, просто. да, да. Хорошо. Ну, а тут и узнала, как бы, что я, за, с, вами при... я с вами встречу. Ладно, поехали дальше. Тему поехали дальше. Спрашиваю что-то другое. Ну да. что, не знаешь, что спрашивать? Mm -mm ничего не будет да. страшно. <laughs> Все и так понятно. Закрыть всех надо а, пауза. Делай паузу. Туда? Что он ему сделает? А? Не знаю. Ну я знаю, что они так делает. Таким. Поэтому наша задача их тут, чтобы земля у них тварей под ногами горела. Ладно, пауза.